Vajahure manna shrinanda nantana abhaya karanara Yeah.
religious. Okay, so we want to chant Nrisinga Kavacha for the protection of this temple, because on Monday we have a very important event in the court, and we need to get the mercy and protection from Lord Nrisingadev. Мы сейчас все вместе хотим повторить Нарасимха Кавачу для того, чтобы призвать милость, защиту Господа Нарасимха Девы в связи с тем, что в понедельник, завтра нас ждет очень важный суд, и мы хотим защитить наш храм. So we're going to chant Нарасимха Кавачу. Мы будем повторять эту Нарасимха Кавачу. Lord Nrisingadev destroys all the obstacles on the path of devotion. Господь Нарасимха Дев разрушает все препятствия на пути преданности. Lord Nrisingadev is always protector of the devotees in dangerous situations. Господь Нарасимха Дев всегда защищает своих преданных во всех опасностях. So this is a dangerous situation, and we need to get И вот у нас опасная ситуация, и мы нуждаемся в защите Господа Нарасимха Дева. Есть у кого-нибудь Нарасимха Кавача? Что правильно Нарасимха не может найти? На английском? На английском, да, нужно. Да. Om namo bhagavate narasimhaya. Om namo bhagavate narasimhaya. Om namo bhagavate narasimhaya. Om namo bhagavate narasimhaya. Narasimha kavacham vakshe pravade noditam pura sarvarakshakaram punyam. Sarvopadrave nashanam Nrisimha kavacham vakshe pravade noditam pura sarva
Moksha Pradayakam Dhyatvanarasimham Devesham Hemasimhasanastitam Sharma Sampataram Chaiva Svarga Moksha Pradayakam Dhyatvanarasimham Devesham Hemasimhasanastitam Vivritasyam Trinayanam Saradindu Samaprabham Lakshmi Alingita Vamangam Vibhuti Dirupashritam Vivritasyam Trinayanam Saradindu Samaprabham Lakshmi Alingita Vamangam Vibhuti Dirupashritam Chaturbhujam Komalankam Mama Kundala Sobitam Saroja Sobitur Askam Ratnake Yura Mudritam Shadur Bhujam Kamalangam Sarna Kundala Sobitam Saroja Sobitur Askam Ratnake Yura Mudritam Tapta Kanchana Sankasam Pita Nirmala Vasasam Indradi Suram Holishta Spuran Manikya Dipsipi Tatakanchana Sanchasham Idhani Malavasana Indradi Suram Holishta Spuran Manikya Dipsipi Virajita Pajatvan Vam Shankha Chakradihetibi Garudmata Chapinayat Stuyamanam mudanvitam Virajita padabandham Shankashakrati etipi Garupatacharinayam Stuyamanam mudanvitam Swarat kamala sambasam Kritvatu kavacham patet Narasimho me surakshirapatu Loko-raksharta-sambhava Svarit-kamala-sambhasam Vidvatu-kala-shampathe Risimho-neshira-patu Loko-raksharta-sambhava Svargopi-stambhavasa Palam-me-rakshatu-dvanim Narasimho-me-drisho-patu Soma Surya Agni Lochana Sarva Gopi Sambhavasa Palamya Rakshaturmani Risimho Me Vishaupatu Soma Surya Agni Lochana Smritam Me Patu Narahari Muni Varya Stuti Priya Nasam Me Simhanathastu Mukham Lakshmi Mukapriya Sriyam Nirvatuni Hari Muni Vaya Suti Priya Nasami Simhana Sastu Mukham Lakshmi Mukapriya Sarva Vidyati Papatu Narasimho Rasanam Mama Vaktram Pabindu Vadanam Sada Pralada Vandita Sarva Vidyati Papatu Risimho Rasanam Mama Vaktram Pabindu Vadanam Sada Pralada Vandita Narasimha Patu Mekantam Skando Bhubrit Anantakrit Divyastra Shobita Bhuja Narasimho Patu Mekujo Risimha Patu Mekantam Skando Bhubrit Anantakrit Divyastra Shobita Bhujo Risimha Patu Mekujo Karo Me Deva Varadho Narasimho Patu Sarvata Hridayam Yogi Satyascha Nivasam Patu Me Hari Karo Me Deva Varadho Risimha Patu Sarvata Hridayam Yogi Satyascha Nivasam Patu Me Hari Madhyam Patu Haranyakshya Vyakshya Kokshi Vidharana
Nabhimme Patunara Hari Swanabhi Brahma Samstuta Vanyam Padu Hiranyaksha Vasha Kushiri Dharana Nabhimme Patunikari Swanabhi Brahma Samstuta Brahmanda Kutaya Katyam Yashyaso Patume Katim Guyam Me Patu Guyanam Mantranam Guya Rupa Tri Brahmanda Kutaya Katyam Yashyaso Patume Katim Guyam Me Patu Guyanam Mantranam Guya Rupa Tri Guru Mano Bhava Patu Januni Nara Rupa Tri Jangi Partu Darapara Hata Yosho Narakeshari Guru Manopavatu Januni Narayopati Jangi Partu Darapara Hata Yosho Narakeshari Surya Rajya Pradapatu Padome Narahareshwara Sahasra Sirsha Purusha Atu me sarvashasthanam Suraya kanapatu Padame nirvishvara Savasra shirsha purusha Atu me sarvashasthanam Manogra purvata patu Mahaviragrajo nitha Mahavishnur dakshinetu Mahajvalastu Nairita Mahogra Purvata Patu Mahaviragrajonita Mahavishnu Dakshinetu Mahajvalastu Nairita Paschime Patu Sarvesho Deshime Sarvato Mukha Narasimha Patu Vayavyam Shomya Bhushanam Vigraha Pashchime Patu Sarvesho Deshime Sarvato Mukha Nrisimha Patu Vayavyam Saumyam Bhushanam Vigraha Ishanyam Patu Bhadrome Sarva Mangala Dayaka Samsara Bhayaka Patu Mrityor Mrityor Narakeshari Ishanyam Patu Bhadrome Narasimha Kavacham Pralada Mukhamanditam Bhakti Manya Patim Naityam Sarva Papai Pramuchyate Idam Narasimha Kavacham Pralada Mukhamanditam Bhakti Manya Patim Naityam Sarva Papai Pramuchyate Rudravandana Vanloke Dirga Yurupa Jayate Yam Yam Kamayate Kamam Tam Tam Prapnoti Asam Shayam Sarvatra Jayam Apnoti Sarvatra Vijayi Pavit Bhumi Antariksha Divyanam Grahanam Vinivaranam Sarvatra Jayam Apnoti Sarvatra Vijayi Pavit Bhumi Antariksha Divyanam Grahanam Vinivaranam Vrishchikoraga Sambhuta Vishapharanam Param Brahma Rakshata Yakshanam Durocharana Karanam Vishnodara Samhuta Vishapharanam Param Brahma Rakshasa Yakshanam Durocharana Karanam Bhujeva Tala Patraiva Kavacham Likitam Shubham Karamule Tritam Yena Siddhiyu Karma Siddhaya Bhujeva Tala Patraiva
manusheshu swam swameva jayam labhat ekasanjyam trisanjyam va yapaten niyato nara nirasura manusheshu swam swameva jayam labhat ekasanjyam trisanjyam va yapaten niyato nara sarva mangala mangalyam bhukti mukti cha vindati tvachim sati sahasrani patet shud atmanam vrinam sarvamangala mangalyam bhukti mukti cha vindati tvachim sati sahasrani patet shud atmanam vrinam kavachasyasya mantrasya mantrasiddhi prajayate Anaina mantra rajena kritva basma bir mantra nam kavachasya mantrasya mantrasiddhi prajayate anaina mantra rajena kritva basma bir mantra nam tilakam vinayastu tasya graha bayam harit shrivaram japa manastu Datam vari api mantra cha Tilakam vinyasya yastu Tasya rakam payam pare Tivaram japa manastu Naro mantram Narsimho dayanam acharat Tasya rogo pranashyanti Yechasu kuksha sambhava Tasya yagara mantram Garjantam, garjayantam, nijapuja patalam, spotayantam hatantam. Garjantam, garjayantam, nijapuja patalam, spotayantam hatantam. Rupyantam, tapayantam, divibhuvi, dvitityam, shepayantam, shepantam. Rupyantam tapayantam divibhuvi dvitityam shepayantam shepantam krandantam rosayantam dishi dishi satatam samharantam varantam krandantam rosayantam dishi dishi satatam Vikshantam Purnayantam Karanakara Satir Divya Simham Namami Vikshantam Purnayantam Karanakara Satir Divya Simham Namami Sri Nishinga Kavacha Stotra Ki Jai Want to read the translation? Почитаем перевод. Сейчас я расскажу ту самую Нарисимха Кавачу, которая до этого была рассказана про Плады Махараджа. Эта Кавача очень чистая, она дает защиту и устраняет все препятствия. Эта Кавача дарует богатство, освобождение и достижение рая. Сосредоточившись на образе Господа Нарисимхадевы, сидящего на золотом троне, ты должен обратить эту молитву к Нему. Господь Нарисимха восседает на золотом троне. Его рот широко раскрыт, у него три глаза, а тело ярко сияет, подобно осенней луне. Слева от него восседает его спутница Лакшми Деви, его отвага, его отвага – прибежище всех божественных качеств. Конечности его четырех рук очень нежные. Он украшен золотыми серьгами, на груди – драгоценный камень,
Его грудь защищает позолоченный панцирь. Его желтые одежды подобны расплавленному золоту. Окруженный полубогами во главе с Господом Индрой, он ярко сияет одетыми на него гирляндами, ожерельями, светящимися драгоценностями. Его две отростные стопы красиво украшены. Он отмечен лотосом, диском, булавой и раковиной. Его различные личные спутники, такие как Гаруда, возносят ему молитвы. Эту кавачу нужно обратить к Господу Нрисимхе, сосредоточившись в самой глубине своего сердца на образе Нрисимхи, восседающем на золотом троне. Нужно зафиксировать ум на этом описании Господа. О, Нрисимхадева, появившийся, чтобы защитить Вселенную, милостиво защити мою голову. О, Нрисимхадева, ты, скрывающийся внутри колонны, защити своим величием мой лоб. О, Нрисимхадева, пусть мои глаза будут защищены тобой, чьи глаза подобны солнцу, луне и огню. О, Нрисимхадева, тот, кого восхваляют великие ученые-мужи, пожалуйста, очисти мою память и разум. Пожалуйста, защити мой нос, ты, обладающий носом льва, и мое лицо, чье лицо дорого Лакшми. Ты, чье лицо дорого Лакшми. О, Нрисимхадева, Господь всего знания, пусть мой язык будет защищен тобой. Всегда защищай мой род, ты луналикий и тот, кому всегда поклоняется Прохлада Махараджа. О, Нрисимхадева, способный держать весь мир, защити мои плечи и талию. Ты, чьи руки всегда украшены сияющим оружием, пожалуйста, защити мои руки. О, Нрисимхадева, величайший среди девов, пожалуйста, защити мои ладони, пусть мое сердце будет защищено тобой, находящимся в сердцах йога в форме Хари. О, Нрисимхадева, разодравший грудь и живот демона Хирани Кашипу, защити среднюю часть моего тела, да защитит мой пупок Нрихари. Ему возносит молитвы Господь Брама, родившийся на лотосе, произросшим из его лотосного паука. Примечание: старший брат демона Хирани Кашипу, Хираньякша, тоже был убит Господом, явившимся в облике Варахи. Хираньякша означает тот, у кого золотистые глаза, или тот, кто очень привязан к золоту. Поэтому это имя может быть также описано Хираньякшипу. О, Нрисимхадева, берущий под защиту различные вселенные, пожалуйста, защити мою талию. Ты скрытая форма всех мантр, поэтому пусть скрытые части моего тела будут защищены тобой. О, Нрисимхадева, принимающий форму человеческого существа и защищающий каждого, защити этой своей формой мои бедра. Ты, который избавил этот мир от времени, пожалуйста, защити мои колени. О, Нрисимхадева, дарующий царство полубогам, пожалуйста, защити мои стопы. О, Нрисимхадева, защити с востока, как Господь Вишну защищает Адити, Агни. Пусть я буду защищен тобой с юга твоей формой Девы. О, Нрисимхадева, чье лицо вездесуще, пожалуйста, защити меня с востока. О, Нрисимхадева, принимающий такую ужасную форму, защити меня с запада. О, Нрисимхадева, Господь того, что наиболее благоприятно, пожалуйста, защити меня с севера. О, Нрисимхадева, защити меня от страха перед этим материальным миром. О, эта Нрисимха Кавача идет прямо из уст Прохлады Махараджа.
тот, кто будет пить ее, освободится от всех греховных реакций. Он обретет продолжительную жизнь, много сыновей и друзей. Все желания того, кто будет петь ее, будут исполнены. Тот, кто читает эту кавачу, будет непобедим. На него не будут влиять звезды как этого мира, так и других вселенных. В совершенстве исполняющий ее не будет страдать от яда скорпионов и змей, поскольку они будут уничтожены. Эта кавача разгоняет брахма-ракшасов и других демонов. Если эту кавачу записать и носить в браслете на запястье или предплечье, тогда будет достигнуто совершенство в любой деятельности. Тот, кто будет повторять ее, победит всех девов и человеческих существ. Если он будет петь эту кавачу один или три раза в день, тогда любая ситуация станет благоприятной и будут достигнуты чувственные удовлетворения и освобождения. Все это будет достигнуто, если кавачу петь 32 тысячи раз с чистым сердцем. Если петь кавачу три раза во время нанесения тилаки из пепла, можно освободиться от всех дурных влияний любой планеты. Если вспоминать эту кавачу во время приема пищи, будут устранены все болезни желудка. Человек станет сильным, как Нарсимхадева. Что бы ни пожелал во время повторения кавачи, исполнится. Я приношу свои поклоны Господу Нарсимхе, ревущему, подобно льву, и который заставляет реветь других. Своими руками он разрывает демонов и приносит беспокойство демоническим людям. Он появляется с целью посеять страх среди демонов этого и других миров, и он лишает их голов. В ужасном гневе он заставляет всех плакать. Повсюду он избавил мир от бремени демонов. Сияние, исходящее от его тела, распространяется повсюду. Эта полная Шри Нарсимха кавача произнесена так Прахлады Махараджа и находится в Брахманда Пуране. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Yashoda Nandana Rajaya Janaraja Yashoda Nandana.
Vishnu Padaya, Krishna Pristaya Bhutale, Srimati Bhakti Viranta Swami Hiti Namne, Namaste Sarasati Devi, Gauravani Pichayane, Nirvishesha Shunyavadi, Pashtyatavishvayane. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 We're reading Bhagavad Gita as it is, chapter 9, the most confidential knowledge, text number 31. Читаем Бхагавад Гиту. Каканес, глава 9, самое сокровенное знание, 31 текст. Шипрам бхавати дарматма. Шипрам бхавати дарматма. Шашват чантим нигачати. Шашват чантим нигачати. Кунтия притиджанихи. Кунтия притиджанихи. Наме бхакта пранашьяти. Наме бхакта пранашьяти. Шипрам бхавати дарматма. Шипрам бхавати дарматма. Шашват чантим нигачати. Шашват чантим нигачати. Кунтия притиджанихи. Кунтия притиджанихи. Наме бхакта пранашьяти. Наме бхакта пранашьяти. Шипрам бхавати дарматма. Шипрам бхавати дарматма. Шашват чантим нигачати. Шашват чантим нигачати. Кунтия притиджанихи. Кунтия притиджанихи. Наме бхакта пранашьяти. Наме бхакта пранашьяти. Шипрам бхавати дарматма. Шипрам бхавати дарматма. Шашват чантим нигачати. Шашват чантим нигачати. Каунтия притиджанихи. Каунтия притиджанихи. Наме бхакта пранашьяти. Наме бхакта пранашьяти. Шипрам бхавати дарматма. Шашват Шантим, вечный покой. Нигачхати,
tikrai Kaunteya, Bhūsun Kuntya, Pratijaniki, Zemre, Na, Nye, Me, Мой, Бхакта, преданный, Пранашити, погибает. Он быстро становится добродетельным и обретает вечный мир. О, сын Кунти, смело заявляй каждому, что мой преданный никогда не погибнет. Комментарий Шрила Прабхупады. Следует правильно понять смысл этого стиха. В 7 главе Господь говорит, что тот, кто занимается греховной деятельностью, никогда не сможет предаться и служить ему. У того, кто не предан Господу, не может быть никаких же добродетелей. Однако остается неясным, каким образом человек, случайно или намеренно совершающий неблаговидные поступки, может быть чистым предан Господу. Это вполне резонный вопрос. Как сказано в 7 главе, грешники, которые никогда не встают на путь преданного служения Господу, не обладают никакими достоинствами, что подтверждается и в Шримад-Бхагаватам. Как правило, занимаясь 9 видами преданного служения, человек очищает свое сердце от всей материальной скверны. Он хранит в сердце верховную личность Бога, и вся греховная скверна сама собой уходит из его сердца. Беспрестанное размышление о Верховном Господе возвращает преданного в его изначальное чистое состояние. Тому, кто, достигнув высокого положения, снова пал, веды предписывают совершить ряд очистительных ритуалов. Но для преданного в этом нет необходимости, ибо все время, думая о Верховной Личности Бога, он постоянно очищает свое сердце. Поэтому нужно все время повторять: Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Это защитит нас от любых случайных падений и оградит от всех видов материальной скверны. Ом Агьяна Тимарандасья Гьянанджана Шалакая Чакшурум Билитам Нена Тасмай Шри Гураве Нама Шри Чайтанья Манобиштам Сахитам Ена Бухтаре Свайам Рупа Кадамайам Дадати Свабаланситам Вандеям Шри Гуру Шри Ятапада Камалам Шри Гурум Вайшнавамшча Шри Рупам Сатраджатам Сахагана Рагнатам Викамитам Сачевам Sarvaitam Sarvadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakha Nikamscha Hey Krishna Karana Sindhu Dhinavantu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kanchana Gorange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusate Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kaupata Rupyasya Kripa Sindhu Bhaye Vasha Patitanam Pavanevyo Vaishnavevyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare So this is one of Krishna's well-known statements, a verse which is often quoted, particularly the second half of the verse. Этот стих относится к часто цитируемым стихам,
Это одно из обещаний Кришны, известных, особенно это касается второй половины этого стиха. Krishna is revealing in this chapter confidential truths in relation to his devotees. Кришна в этой главе раскрывает сокровенную истину о своих взаимоотношениях с преданными. We've been hearing in the last few evenings about how Krishna has a special affection for those who are fully devoted to him. Мы вот уже несколько вечеров слушаем о том, как Кришна испытывает сильную любовь, особенную к тем, кто тоже любит его. And Krishna is преданный ему. So now Krishna is describing both yesterday and today that someone may be a very good devotee, a very staunch devotee, but still they have some bad habits and sometimes they engage in sinful activity. И вот вчера и сегодня в какой-то мере говорится о том, что преданный может быть хорошим, сильным преданным, но так или иначе иногда совершать какой-то грех. So Prabhupada begins his purport to this verse with a warning to all of us that we should properly understand what Krishna is saying. И вот сегодняшний комментарий Прабхупады начинается со слов, что мы должны правильно понять слова Господа. Krishna promises to protect his devotee will never perish, but to be a devotee is not such an easy thing. Кришна здесь обещает защищать своих преданных, и что преданные никогда не погибнут. Но быть преданным не такая простая вещь. We are trying to become devotees. Мы стараемся стать преданными. And one who is not a devotee, well, that was described in the seventh chapter. Krishna described those people who would never surrender to him. А тех, кто никогда не предаются ему, Кришна описывает в седьмой главе. There were four categories of people who never become devotees. Он описывает четыре категории людей, которые никогда не становятся преданными. There is the mudhas, the people who work like an ass all day just to fill the belly. Первая категория из них это мудха, те, кто просто пашет целый день ради того, чтобы набить свой желудок. Grass is growing everywhere for the donkey, but the donkey thinks if I don't carry the load, I won't get any grass to eat. Мудха буквально значит осел, и вот как осел работает целый день на хозяина какого-нибудь, хотя трава растет повсюду и усилий много не нужно, чтобы ее найти. In the same way, people work very hard in material life just for their sense gratification. Также люди очень тяжко трудятся в материальном мире ради чувственных наслаждений. Then there are people called Nara Dama, the lowest of men, who are people who may be born in a very cultured family, a very good education, and they're brought up with the opportunity for spiritual values, but they don't take advantage. Затем идут Нарадхамы, следующая категория непредающихся Кришне людей. Это те, кто родились в культурных семьях, имеют хорошее образование, и у них все возможности заняться духовной жизнью, но они этого не делают. People like brahmanas, we see this kind of people particularly in Indian society. Someone may be born in a brahmana family with very good upbringing, but still they become very degraded or they have no interest in spiritual practice. Такое можно видеть, например, в семьях брахманов рождаются люди, у них хорошие очень стартовые возможности, но они никакого интереса не проявляют к духовной жизни и деградируют. Then there are those people whose knowledge is stolen by illusion. They try to understand the shastras by their own mundane intelligence. Затем идут люди, чей разум украден иллюзией,
которые пытаются понять духовные предметы мирским разумом. They don't like to hear through the authorized channel, through the disciplic succession. Они не хотят обращаться к авторитетному каналу источнику информации, к ученической преемственности. And then there are those people who are atheistic and blasphemous, who don't want to accept any kind of spiritual path. И наконец есть открытые атеисты и богохульники, которые прямо вот противостоят духовному развитию пути. So these people, they can never become devotees. Вот такие люди никогда не станут преданными. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna also describes the qualification to take up devotional service, is that one should be free from sinful reactions. В Бхагавад Гите также Кришна описывает квалификацию для того, чтобы стать преданным. Нужно быть свободным от греховных реакций, последствий своей деятельности. He should engage in pious activities so that there's no the sinful reactions are all removed from his past sins. The reactions are all removed. Нужно быть занятым благочестивой деятельностью, так чтобы все греховные последствия были устранены. And Prabhupada also refers in the purport that when one is actually a devotee, then they will naturally have all the good qualities. И Прабхупада упоминает в комментарии, что когда человек становится преданным, он естественным образом обретает все хорошие качества. One who is not a devotee cannot have good qualities because he's under the modes of nature. А непреданные не могут обладать хорошими качествами по-настоящему, потому что они покрыты гунами природы. Sometimes he's in goodness, but sometimes then he's conquered by passion and ignorance. Может, иногда они в благости находятся, но иногда в страсти и в невежестве. His good qualities are very short. They don't last very long. They appear for a little while, and then the bad qualities come. То есть даже если их хорошие качества иногда проявляются, это ненадолго. Затем они опять проявляют страстные невежественные качества. But one who is actually a devotee should have good qualities. Но тот, кто по-настоящему преданный, он всегда проявляет хорошие качества. So we can see the challenge, how difficult it is to actually become situated firmly in devotional service. Мы видим, это вызов, непростая задача по-настоящему быть твердо вот расположенным в преданности, быть преданным. We do devotional service for some time, but then other times we're influenced by the material energy and we go off into mind. Мы какое-то время можем заниматься преданным служением, но затем на нас влияет материальная энергия, и мы находимся в майе. Srila Prabhupada says the way to protect ourselves from maya is to always chant Hare Krishna. Prabhupada объясняет здесь, что защититься от этой майи можно, постоянно повторяя Хари Кришну. If we're always chanting the Maha Mantra, that means we're always remembering Krishna, and there's no danger from the material energy. Постоянное повторение Маха Мантры означает постоянное памятование Кришны, и тогда материальная энергия не представляет опасности. But we know this is not a very easy thing to do. Но мы знаем, это не такая уж простая вещь. So we're trying to become devotees. Итак, мы стараемся стать преданными. But Krishna promises for those who are actually his devotees, he will make arrangements to protect them. И вот для настоящих преданных в этом стихе Кришна обещает, что он всегда все будет устраивать для их защиты. He will make arrangements to bring them out of Maya. Он поможет им вылезти из Майи. So we see, we've seen in the Krishna consciousness movement that sometimes, you know, a devotee would do what very wonderful service on behalf of Srila Prabhupada, and they would do very active preaching and working very hard, distributing and leading devotees and devotional service, but then somehow or other they got problems.
И иногда мы в нашем движении сознания Кришны видим такую картину. Преданный сначала очень хорошо, с энтузиазмом служит, может быть даже на лидерских позициях, может распространять, хорошо, в общем, энтузиазм испытывает. А потом у него начинаются проблемы. When I watch some of the films, the recordings from Srila Prabhupada's times, and I see the different devotees there leading the kirtan and doing so much wonderful service, and I think how they were so active in Prabhupada's time, and then I think, where are they now? Вот сейчас я смотрю воспоминания учеников Прабхупады о нем и вспоминаю этих преданных. Многие из них были очень активны в то время и воспевали с энтузиазмом, много тяжело работали, то есть много всего сделали для Прабхупады, но я задаюсь вопросом, а где же они сейчас? So, there have been several cases of very devotees who appeared to be very powerful, very pure, but they got still somehow they got spiritual difficulty. Есть случаи вот преданных действительно очень сильных, чистых, которые являли собой очень хороший пример, но потом у них появились какие-то духовные трудности. So how does it work? Krishna is saying here that his devotee will not perish. But we saw some devotees, it seems like they perished. Как же это все понять? Здесь же говорит Кришна, что мой преданный никогда не пропадет, как бы не погибнет, но мы видим, что преданные исчезают куда-то. But we should understand that sometimes it happens that a person's devotional service may be stopped for some time, but it's never lost. И понять это нужно следующим образом. Иногда преданное служение человека может остановиться, но оно никогда не будет потеряно безвозвратно. They try to take up fully Krishna consciousness, they try to devote themselves fully, and they did a lot of service for some time, but then somehow they got difficulty. Они старались какое-то время, совершали преданное служение, предавались, но потом какие-то трудности у них возникли. But whatever service they did, that's to their eternal credit. It's never lost. Но какое бы служение они ни оказали, это все как бы легло на их духовный счет, и это никогда не будет отнято у них. And we see how some of them who went away for some time, after some time they also come back and again take up Krishna consciousness. И иногда так бывает, что те, кто отошел на какое-то время, возвращаются снова и продолжают свое сознание Кришны. And there are many examples of devotees who were one reason or another had gone out of Krishna consciousness, but they never forget what they learned when they were devotees. И есть примеры преданных, которые отошли внешне от движения, но они при этом никогда не забывают того, чему они в этом движении научились. They never forget Krishna conscious philosophy. They can preach to anyone. They have all the knowledge. They have everything. And they're convinced about it. But just somehow or other, due to the working of Maya, they had to stop their service for some time. На какое-то время из-за влияния Майи, так или иначе, они оставили свое служение активное, но внутри при этом они остаются очень убежденными в этой философии и могут еще кому угодно попроповедовать и убедить других в ее истинности. But as far as Krishna is concerned, they're sadhus. И в глазах Кришны, а не садху. And Krishna asks Arjuna, he tells Arjuna, Arjuna, you tell everyone, my devotee will never perish. И вот Кришна здесь Арджуне говорит, Арджуна, ты
а провозгласить повсюду, что мой преданный никогда не погибнет. So why would Krishna tell Arjuna? Why didn't Krishna say it himself? Почему Кришна просит об этом сказать Арджуну? Почему бы ему самому не сказать? Krishna is the supreme truth. He's the personality of Godhead. Why doesn't he declare it? Он же высшая истина, верховная личность Бога. Вот ему бы, по идее, провозгласить это во всеуслышание. But when Krishna speaks this line, remember he's on the battlefield of Kurukshetra, and he knows that in a short while he's going to break his promise. He had promised not to fight, but he's going to break that promise. Но не забываем, что все это происходит на поле битвы. Сейчас начнется великая война, и Кришна знает, что ему придется нарушить свое слово, свое обещание. Он обещал перед битвой не сражаться, но он нарушит это слово и вступит в бой. Because in the course of the battle of Kurukshetra, Bhishma is going to come and challenge the life, threaten the life of Arjuna. Поскольку будет момент, когда действия Бишмы будут угрожающими для Арджуны, он его фактически будет убивать уже. Bhishma had vowed that either I will kill Arjuna or Krishna will break his promise and fight. А Бишма, в свою очередь, пообещает, или я убью Арджуну, или Кришна нарушит свое слово и возьмет в руки оружие. So in the course of the battle it happened that Arjuna was in a very dangerous situation and Bhishma was coming forward to kill him, and Lord Krishna had to pick up the chariot wheel and rush towards Bhishma to save Arjuna. Так и произошло, в какой-то момент натиск Бишмы был таким сильным, что Арджуна вот-вот должен был уже погибнуть, и тогда Кришне пришлось взять колесо от колесницы и кинуться на Бишму, чтобы убить его. So Krishna is a tricky person, and he knows people will be doubtful whatever he says. People may not believe it. Поэтому Кришна, прекрасно осознавая свою природу хитреца такого трюкача, он понимает, что люди могут не верить его обещаниям. But he knows Arjuna is a Kshatriya, and he's the son, he's the brother of Yudhisthira. Yudhisthira never tells a lie. Arjuna is unlikely to tell a lie. People will have much more faith in the words of Arjuna. Но Арджуна кшатри, их слова дорогого стоят, и он, более того, брат Юдхиштхиры, который вообще известен был тем, что ни разу в своей жизни не солгал, и Арджуна тоже вообще-то не лгал. Поэтому таким людям, конечно же, другие поверят. So Krishna tells Arjuna, you tell everyone, Arjuna. Поэтому Кришна Арджуне говорит, ты провозгласи всем. Arjuna is doubtful. How is it possible that someone who is sinful, who has such bad habits, how is it possible that they can be a devotee? У Арджуны было сомнение после вчерашнего стиха, как это так, что человек может продолжать грешить и при этом оставаться преданным? But Krishna tells Arjuna that it's my arrangement, that because they're always engaged in my service, because they're thinking of me, it's my arrangement that they never fall down. Но Кришна говорит, что это вот я так все устрою, я поддержу его, что если человек продолжает служить, то он никогда не упадет по-настоящему. And sometimes it's said that Krishna tells Arjuna that he should go with cymbals and drums, and he should go and loudly call out to everyone, declare it boldly, Lord Krishna's devotee will never perish. И говорится также, уточнение дается, что на самом деле, Арджуна, ты возьми прямо в руки барабаны и цимбалы и по всему миру громко провозглашай, что преданный Кришне никогда не погибнет. So what does it mean, they won't perish? It means their devotional service will continue. Что это значит, что преданный не погибнет? Это означает, что преданное служение самой души, самого преданного, оно всегда будет продолжаться. It may be broken, it may be stopped or suspended for some time.
Оно может быть как бы остановлено на какое-то время, прекращено, но все равно потом оно когда-то продолжится. Just like if you play football. You know, sometimes you play football, sometimes you get sent off for some bad tackle or something, you know, they send you off and then you have to go to the try, you get suspended, they tell you you can't play for so many games. Это как в футболе. Иногда вас могут удалить за какое-то нарушение. И даже несколько игр там, или, не знаю, сезонов вы можете просидеть вот на скамейке запасных. So the same way, devotee sometimes has some difficulties. Sometimes his devotional services stop for a little while, but then again he picks it up and goes on. Так и у преданных по каким-то причинам преданное служение может затормозиться на какое-то время, но потом оно обязательно возобновится. We see Prabhupada writes in the Nectar of Devotion that generally devotional service is continuous from previous life. Об этом говорит Шрила Прабхупада в Нектаре преданности. Обычно, если мы видим, что кто-то занимается преданным служением, это значит, он продолжает его со своих прошлых жизней. But even if one has not done devotional service in previous life, if one simply takes an interest to hear, then they can begin their devotional service. Но даже если это не так, человек не занимался прошлым преданным служением, он все равно, слушая сейчас о нем, может начать его сейчас в этой жизни. So that hearing, that is the beginning. We see in the seventh chapter also, Krishna begins the seventh chapter telling Arjuna, hear from me, Arjuna, how you can practice yoga free from doubt. Началом преданного служения является слушание, и как раз об этом говорит Кришна в начале седьмой главы. Пожалуйста, дорогой Арджуна, выслушай о том, как можно прийти ко мне, освободившись от всех сомнений. So somebody who has some little tendency towards bad habits, towards sinful activities, but still if they're devoted, if they're actually engaged regularly, constantly in devotional service, then Krishna will bring them out of their bad habits and help them to get free of it. И поэтому, если даже у человека есть дурные привычки, и он еще как-то продолжает грешить иногда, Кришна все так устроит, что в конечном итоге человек освободится от всего, что ему мешает. Prabhupada went to Indonesia, and there was this one man there, and he was saying to Prabhupada, he was saying, you know, I like Krishna very much, but I also like wine. Однажды в Индонезии один человек сказал Прабхупаде, я очень люблю Кришну, но тоже я и вино люблю очень. So Prabhupada told him, he said, well, when you drink wine, you have to think of Krishna. И Прабхупада ответил ему, ну, когда пьешь вино, тоже думай о Кришне. In Bhagavad Gita, Krishna says, rasoham apsukantiya, I am the taste in water, the taste in liquids. So when you drink your wine, you should think this taste, this is coming from Krishna. Ведь Кришна говорит в Бхагавад-гите, что я вкус воды, поэтому когда ты пьешь вино, думаешь, что вот сам вот вкус, который тебя привлекает, это Кришна. And if one constantly thinks of Krishna, then gradually one will give up these bad habits. А тот, кто постоянно думает о Кришне, потихоньку все остальное оставит. There was this one Mayavadi sannyasi, he used to go to Philippines and he was preaching to some businessmen there. And he was telling them, you don't need to be vegetarian. He said, the meat will leave you. Will leave you? Yeah, that's what he said. Один Mayavadi sannyasi вот на Филиппинах проповедовал бизнесменам каким-то. Он говорил, ну даже не беспокойтесь о том, что быть вегетарианцами, мясо само вас оставит. But after 30 years, he still all eats.
Но уже лет 30 прошло, они все продолжают есть мясо. Because they have no Krishna consciousness, they're not thinking of Krishna, so all the bad habits remain with them. Поскольку они не обладают сознанием Кришны, и о Кришне не думают, и поэтому все их греховные привычки с ними остаются. But if one is thinking of Krishna, then naturally one will want to give up these bad habits. Но если человек думает о Кришне по-настоящему, то постепенно, естественным образом, все трудные вещи его оставят. Because Krishna from the heart directs us what is proper. Поскольку Кришна прямо из сердца будет руководить преданным и вести его к верным вещам. There was one devotee in the very beginning. Prabhupada asked him to carve the Jagannath deities. He was a wood carver. He knew how to do carving. So Prabhupada arranged. He said, "We want some Jagannath deities. You can carve the Jagannath deities." Был один бедный, начал движение, который работал плотником по дереву, и Прабхупада его попросил вот из дерева вырезать божество Джаганнатхи. So the devotee was working, chipping the deities, carving the deities. So one day, after some days, Prabhupada went there to see the work. He wanted to see how the work was coming up. Итак, преданный приступил к своей работе, начал вот вырезать божество из куска дерева. И уже несколько дней это продолжалось, и однажды Прабхупада захотел прийти, взглянуть, как идет работа. So Prabhupada saw on top of Lord Jagannath's head there was a pack of cigarettes. И что он увидел? На голове у Господа Джаганнатхи пачка сигарет лежала. The devotee who was carving the deities was also smoking cigarettes. Вот этот преданный, который божество вырезал, он и покуривал. So what did Prabhupada do? И что же сделал Прабхупада? Prabhupada told him, he said, don't let this little thing come between you and Krishna. Прабхупада сказал, почему ты позволяешь вот такой маленькой вещи стоять между тобой и Кришной? But the devotee said, Prabhupada, I have the habit to smoke. He said, I never give up smoking. Ну, Прабхупада, вот у меня такая привычка, никогда я не прекращал курить. So then Prabhupada gave him a formula how to give up smoking. He said, every day you smoke one less. И тогда Прабхупада ему дал формулу, как бросить курить. Он сказал, каждый день выкуривай на одну сигарету меньше, чем обычно. And in this way you can give up, you can get free from this. Вот так освободишься от этой привычки. Little cigarette. He said, don't let it stand between you and the goal of life. То есть вот этой маленькой сигаретки не позволяй стоять между собой и целью жизни. So for a devotee, there are always obstacles in the path of devotional service. Для преданных всегда будут какие-то препятствия на их пути преданного служения. As we said, to become a devotee means to declare war on the material energy. Как мы уже слышали, что стать преданным это значит объявить войну материальной энергии. So the material energy always tries to attract us, always tries to bring us back into her service. Соответственно, материальная энергия заинтересована в том, чтобы нас всегда стянуть вниз и оторвать от преданного служения. Maya has this job to test people how serious they are to go back to Godhead. В этом задаче, в этом служении Майи Кришне, она проверяет, насколько души искренне в своем желании вернуться к Богу. So she offers many temptations to keep us away from Krishna's service, to keep us in the material world. Поэтому она предлагает преданным множество искушений для того, чтобы их уводить назад и не давать им заниматься преданным служением. When we go to Mayapur, there's a deity of Simantini in the Jagannath temple at Rajpur. There's a deity of Simantini with Lord Chaitanya. Вот в Майапуре, когда мы едем по дороге, там есть Раджапур, такой городок, и там находится храм Джаганнатхи известный.
И в нем есть божество Симантини. So it's a very important pastime. The Simantini, she is a form of Durga in the material energy. And she's lamenting, she was lamenting that I have to be here in the material world. I never get to see the Lord's pastimes in the spiritual world. И это очень важно, такое божество, интересная очень игра. Симантини – это форма, одна из форм Дурга Деви, вот, материальной энергии. И она однажды вот жаловалась Господу, что такое вот у меня положение, такое служение неблагодарное. Я вот всегда в материальном мире нахожусь и никогда не могу увидеть игры Господа в духовном мире. So Lord Chaitanya appeared before Simantini and told her that actually he said you are there in the spiritual world as Purnamasi. You are here in the material world, but your original form is Purnamasi in the spiritual world, where you are assisting in all the eternal pastimes. Но Господь Чайтанья явился перед ней и сказал, на самом деле у тебя есть положение в духовном мире, там ты бабушка Пурнамаси, которая помогает во всех вечных духовных играх. But you have a service here, an important service to do, that you have to check who is actually a sincere devotee, who really wants to come to my eternal abode and engage in devotional service. Но также у тебя есть очень важное служение здесь, в материальном мире. Ты должна проверять тех, кто вот заявляет, что он преданный, на их искренность и посмотреть, насколько они серьезны в своем намерении вернуться в духовный мир. So when Prabhupada saw some of the leading devotees get into difficulty, he understood this was simply the workings of the material energy, that Maya was bewildering them. Прабхупада вот так и видел, когда его какие-то старшие ученики попадали в трудные ситуации, он это рассматривал как вот работу материальной энергии, которая делает свое дело, как-то их вводит в заблуждение, и они по неопытности поддаются. So he encourages all the devotees always stay in Krishna consciousness by carefully chanting the holy name every day. И поэтому он вдохновлял преданных, пожалуйста, сохраняйте свое сознание Кришны, просто каждый день внимательно повторяя Хари Кришна. We have to also pray to Krishna to help us, to protect us from Maya. И также мы должны молиться Кришне и помочь нам защитить нас от Майи. This is surrender. Это есть предание. In this way we will be safe. Krishna will protect us. Так мы будем защищены, спасены. Кришна защитит нас. Any question? Вопросы есть? Молиться можно Кришне, как бы добрости больше назовести, как мы сейчас сделали. Либо. Молиться можно Господу, как и добрости навести, да, но как лучше такому Господу защити. Добрости навести. Господа читаем, Господа. And to which form of Lord we should pray for protection? Вот на символ читания. Well, there are everyone will have a deity, a particular form of the Lord which is attractive to them, which they're inspired to worship. Обычно людям нравятся какие-то определенные формы, которые прям вдохновляют поклоняться. Вот, обычно так бывает. Some people are particularly attracted to worship Sita Ram, some people worship Lakshmi Narayan, some worship Radha Krishna or Gornitai. Вот все перечисленные формы, разные люди, разные склонности имеют к поклонению им, вот их привлекают. Sita Ram, Lakshmi Narayan, Gornitai. Lord
Lord Varaha is also popular worship. People worship the Lord in Varaha. And then of course Lord Nisringadev. Prabhupada taught the devotees when his health was in danger. Prabhupada had some problem with his heart early on in the movement. About 1967, Prabhupada had just come to America, and he had not done much. The movement was just beginning, and he had some serious health problems. So at that time, he told the devotees asked Prabhupada what they could do, and he told them they could pray to Lord Nrisimhadev. Вот тогда, в начале самодвижения, в 67 году, еще Прабхупада многого не добился, только начало было. У него случились очень большие проблемы со здоровьем, паралич там, вот. И он боялся, что он умрет, и преданные, видя это все, тоже спрашивали, что можно сделать, как можно помочь в этой ситуации. И тогда Прабхупада сказал им, что вы можете молиться Нарисимхадеву. Lord Nrisimhadev is especially known to be the protector of his devotee, just as Prahlad Maharaj was in so much danger. He was protected by Lord Nrisimhadev. Господь Нарисимхадев известен вот особенности этим, что он защищает своих преданных, так же как вот он спас Прахладу Махараджа. Now, Prahlad was a devotee of Vishnu, but the Lord appeared as Nrisimhadev to protect him because he had to fight with Hiranyakashipu. Prahlada был преданным Господа Вишну, но Вишну пришлось явиться в такой форме Нарисимхадева, поскольку ему нужно было сразиться с Хираньякашипу. Right, Hiranyakashipu did what had benedictions from Brahma, that he could not be killed by this or by that, by any man or any demigod or any animal. So Lord Nrisimhadev was a particular form which was suitable for keeping intact all the benedictions given by Brahma. Да, поскольку Хираньякашипу получил благословение Господа Брамы, что его не сможет убить. Ни полубог, ни человек, ни животное, вообще никто. Поэтому пришлось Господу явиться в такой форме, чтобы выполнить все эти обещания Брахмы. So Prabhupada told us about, he said, you can put this picture of Lord Nrisimhadev on the altar, and he taught us the Nrisimha Stotra, which we chant, Tavakara Kamalabari, this prayer which we sing every day after Arti. He said, like this, he said, this will protect our movement, and it will also protect the devotees. Prabhupada дал вот эту мантру, которую мы поем после службы Тавакаракама Аваре, поклонение Господу Нарисимхадеву. Он сказал, ставьте портрет, изображение Нарисимхадеву, пойте эту мантру, это защитит и движение в целом, и преданных. We know in the pastimes of Lord Chaitanya, at one point the Chankasi had stopped the Sankirtan and broke the Madanga drum. And at that time Lord Nrisimhadev appeared to the Chankasi and threatened the Chankasi. И мы также знаем, что когда Чанкази, мусульманский правитель, хотел помешать движению Санкиртны Господа Читани, там разбил Мридангу. И так далее, остановил вроде бы движение, и к нему явился Нарисимхадев, и его хорошенько припугнул. So from this we can understand Lord Nrisimhadev has a particular concern to protect the movement, to protect the devotees. То есть отсюда мы можем понять, что вот Господь Нарисимхадев в особенности озабочен тем, чтобы защищать преданных и это движение. So we were offering our prayer, we are chanting this Nrisimha Stotra. Мы тоже вот обращаясь к нему, предложили ему свои молитвы, Нарисимха Стотру прочитали. And we can remember also the form of Lord Nrisimhadev, how he's a
the form of the, this is the form of the Lord, which he came in to protect his devotee. Мы можем помнить о нем, Андрей Симхадеви, об этой форме удивительной, особенной, которую он защищает своих преданных. So the Lord has many forms. He is known as, he said Ananta Rup. He has countless forms. А Кришне говорится, что у него бесчисленное количество форм, Ананта Рупа. So different devotees worship the Lord in different forms. Just like Lord Kapila's mother, Devahuti, she is a devotee of her son, Kapila Dev. И разные преданные поклоняются разным формам Господа. Например, Девахути поклоняется форме Господа, как своему сыну Капила Деву. And some people, they like to worship the Lord as a child. They think of the Lord as their son. They think of Krishna as a young boy and his childhood form, and they worship the Lord like that. Некоторым людям нравится поклоняться Кришне в его детской форме. Они думают о нем как о ребенке, как о подростке, и вот в такой форме поклоняются. But Lord Chaitanya taught that the supreme form of Krishna is as a youth, as a young man. Но Господь Читания учил тому, что верховная, высшая форма Кришны – это форма юноши, молодого человека. So you see Krishna playing the flute in a threefold bending form. This is considered the supreme form of the Lord. Вот эта форма, в которой Господь изогнут в трех местах и играет на флейте, считается высшей формой Бога. But Hanuman, he knows Radha and Krishna are the supreme form, but he's attracted to Lord Ram. His worshipable deity is Lord Ram, and he doesn't want to serve anyone else but Sita Ram. А Хануман, зная о том, что форма Радхи Кришны является верховной, тем не менее ничего не мог с собой поделать и был очень привлечен формой Сита Рама. And Murari Gupta, he was a great devotee from Lord Chaitanya's pastimes, he was also devoted to Sitaram. And Lord Chaitanya told him one day Lord Chaitanya told Murari Gupta, you should give up the worship of Sitaram and worship Radha and Krishna. И Мурари Гупта тоже в играх Господа Чайтаньи испытывал сильную привязанность к формам Сидарамы. И Господь Чайтанья даже ему дал наставление, ты должен прекратить как бы так поклоняться сильно Сидараме и начать поклоняться Радхе Кришне. But that night Murari Gupta could not sleep, and the next day he came to Lord Chaitanya and he told Lord Chaitanya, I will have to give up my life because I'm not able to follow your instruction. И всю ночь после того, как Мурари Гупта получил такое наставление от Господа Чайтаньи и старался вот перенаправить свою любовь, свое внимание на Радху Кришну, у него ничего не получалось. И он всю ночь не спал, и утром пришел Господь Чайтанья и пожаловался, сказал, наверное, мне нужно оставить свою жизнь, поскольку у меня не получается следовать твоему наставлению.